Все знакомы с таким устройством, как микроволновая печь. Все они примерно имеют один и тот же функционал. И сейчас я познакомлю вас с микроволновой печью GEM-LUX. Удивительная особенность этой микроволновой печи – то, что она имеет два комби-режима. Комбинированный режим номер один – это 30% времени пища обрабатывается микроволновым излучением, а 70% времени пища обрабатывается с применением гриля. Режим подходит для приготовления рыбы. На комбинированном режиме номер 2 вы можете готовить курицу, картофель, пудинги. Для размораживания продукта мы нажимаем кнопку Defrost и выбираем время. В печи GEM-LUX доступна функция многошагового приготовления пищи. Надеюсь, что микроволновая печь GEM-LUX понравится вам так же, как она понравилась и мне.